Добрый день. Во многих M4 Epson серии SX, XP при установке с НПЧ крышка сканера обычно не закрывается до конца, и шлейф бьется о крышку сканера. Также возможен дефект двоения при печати. Эту проблему предлагаем решить следующим образом. Для начала надо разобрать принтер. Чтобы его разобрать, необходимо снять верхнюю защитную крышку. Чтобы ее снять, необходимо открутить винт с правой стороны крепления. Он находится тут. Мы его выкручиваем. Далее снимаем защитную крышку. Небольшим движением щелкаем защелки. Снимаем с этой стороны. Вынимаем крышку. Аккуратненько. Достали. Далее нам необходимо снять сканер. Чтобы его снять сканер, у нас есть доступ к шлейфу сканера. Аккуратно его отщелкиваем. Достаем. Далее опускаем сканер. Надо открутить верхний винт крепления сканера. Откручиваем. Аккуратно поднимаем крышку и снимаем сканер. Сверху он снимается с правой стороны вверх, с левой стороны немножко надо будет вытянуть. Все, сканер снят. Далее, нам необходимо снять боковую крышку, вот эту, чтобы добраться, удобнее было пролаживать шлейф. Для этого необходимо принтер приподнять. Там снизу две защелки. Нажимаем на них и потихонечку крышку выводим из принтера. Все, крышка щелкнулась. Аккуратно ее достаем. Сложим в сторону. В данном принтере уже модернизирована схема крепления с НПЧ. Что нам необходимо, если у вас еще старое верхнее крепление через защитную планку? Нам необходимо открутить планку выхода бумаги. Один винт, второй винт. Сняв его, мы делаем отверстия небольшие в данном месте, чтобы проложить пластиковую скобу, которая будет крепить, фиксировать шлейф. Кроме того, необходимо посмотреть и сделать выход шлейфа в сторону. Делаем отверстие тут. Также рекомендую феном прогреть данную область чуть левее крепления фиксации шлейфа, чтобы шлейф, когда ездил, аккуратно ложился, не об острую грань. Таким образом, закрепив шлейф, мы получаем следующий эффект. То, что наша каретка двигается, шлейф не бьется об верхнюю часть сканера. Тут крепим либо скобой, либо опять же пластиковой клипсой. Собираем принтер, проверяем.